Друзья, если у вас нет возможности, времени, желания, сил читать повесть Николая Лескова «Левша», смотрите это видео и будете знать о талантливом тульском оружейнике Левше столько же, сколько и человек, который прочитал эту повесть. Написал ее Лесков в 1881 году. Полное название повести «Сказ о тульском косом левше и о стальной блохе». В сюжете повести смешаны выдуманные и реальные исторические события, а сами события повести начинаются приблизительно в 1815 году. Итак, после победы над Наполеоном император Александр Палыч захотел проехать по Европе, чтобы в разных странах чудеса увидеть. Донской казак Платов, который был с государем, всегда ему говорил, что нечему там удивляться. У нас, мол, все еще лучше. Англичане решили удивить российского императора. Они показали ему свои кунсткамеры. Стали хвалиться каким-то пистолетом. Александру нравится. Говорит, что его мастера такое не могут сделать. Тогда Платов достал отвертку, разобрал пистолет и показал государю, что он был сделан в Туле. Англичане обосрались. На следующий день в самой последней комнате кунсткамеры Александру поднесли пустой поднос. Он ничего не понимает. Тогда англичане говорят, чтобы он присмотрелся. На подносе стальная блоха с заводным механизмом внутри. Дали императору мелкоскоп, чтобы он мог все сам разглядеть. Когда Александр вставил в блоху маленький ключик, то она начала танцевать. Император был поражен. Он сразу же за 1 миллион серебром купил эту блоху. Хитрые англичане еще 5000 срубили за футляр для этой блохи. Платов был возмущен таким жлобством. Александр без вопросов заплатил и сказал, что его мастера на такое чудо не способны. Платов не стал спорить с государем, а забрал у англичан мелкоскоп. Александр Палыч в скором времени помер. Его вдова Елизавета блохой заниматься не стала. Новый император Николай Палыч, брат Александра, заинтересовался стальной блохой, но ничего не мог понять. Тогда казак Платов все рассказал новому императору. При этом отметил, что наши мастера из Тулы должны превзойти англичан, если им дать такое задание. Тогда Николай поручил Платову заняться этим делом, чтобы утереть нос англичанам. Посмотрели тульские оружейники на блоху и признали, что классно она сделана. Сказали Платову ехать по своим делам на Дон, а по возвращении заехать к ним. К тому времени они уже что-то придумают. Блоху в футляре попросили оставить им. Платов хотел узнать у них, что они задумали сделать, но туляки ничего ему не сказали. Были уже в голове мысли, но не поверил бы им казак, если бы услышал о них. Платов сказал, что через 2 недели вернется. 3 оружейников ответили, что этого будет достаточно, и они принялись за работу. Но сперва они в церковь пошли помолиться. А работали в доме левши, косым парнем с родимым пятном на щеке. Закрылись пацаны в доме, никого не впускали к себе и сами не выходили. Непонятно даже было, чем они питались. Работали все 2 недели и закончили аккурат в день возвращения Платова. Принесли оружейники блоху. Платов смотрит и ничего понять не может. Как лежала блоха, так и лежит. Ничего не произошло. Платов в гневе орет на них, материт. Это что за развод? Я что, на лоха похож? Тогда пацаны говорят, что сами покажут свое мастерство государю. Платов схватил левшу и кинул его к себе в коляску. Пришел к императору и боится о блохе говорить. Ну и как там тульские мастера? Да хреново, ничего не сделали, суки.
Сказали, что сделали, а ничего не видно. Неси, показывай, посмотрим. Не верю, что мои люди меня обманывать станут. Позвал император свою дочку Александру и попросил ее ключиком завести блоху. Блоха усиками шевелит, а ногами нет. Платов как заорет, как начал материть Туляков. Схватил левшу за волосы и как давай его тягать. Тот говорит, чтобы самый сильный мелкоскоп принесли и в него посмотрели. Государь крутит блоху под мелкоскопом. Ничего не видит. Велел позвать левшу. Дружок, что-то не то. Все то, ваше величество. Вы посмотрите блохе на ногу, на ее пятку. Николай глянул и охренел. Подошел к левше и обнял его, грязного, нечесанного, а потом поцеловал. После этого всем заявил: эти сукины дети блоху подковали. Тогда левша контрольный сделал. Если бы у вас был мелкоскоп посильнее, вы бы на подковах увидели имена мастеров, а сам я гвоздики делал, которыми подковы прибивали, но их вы даже не увидите. У императора челюсть отвисла. Где же вы такой мелкоскоп взяли? Да нет у нас такого. Все на глаз, ваше величество. Тут же император распорядился собрать в дорогу левшу, чтобы он сам англичанам мог показать свое мастерство. Помыли, одели, подстригли и отправили его в Лондон. В дороге он не ел, только вино все время пил, да песни русские пел. Увидели англичане работу левши и восхитились им. Стали расспрашивать его, знает ли он арифметику, почему левой рукой крестится. Арифметики не знаю, левой рукой крещусь, потому что левша. Англичане сказали, что плохо, что он считать не умеет. Так бы учел, что блоха не сможет танцевать с дополнительным весом на ногах. Согласился с этим левша. Тогда англичане предложили ему остаться у них навсегда. Отказался левша от такой чести. Родину не продам. Стал левша рассказывать англичанам о своей вере, о том, как сватанье происходит у них дома. Сказал, что не нравятся ему местные девушки. Одежды много носит, на обезьян похожи. Тогда предложили парню по их заводам поездить, чтобы он посмотрел, как работают англичане. А потом отвезут его на корабле в Петербург. На это левша согласился. Много ему заводов и фабрик показывали. Понравилось. Особенно то, что рабочие сытыми были, хорошо одеты, обуты. Обратил особое внимание левша на то, как англичане аккуратно обходятся со старыми ружьями. Заскучал по родной земле парень и поплыл на корабле домой. Много подарков получил он от англичан. На корабле левша познакомился с помощником шкипера, который на русском говорил. Заключили с ним пари, кто кого перепьет. Бухали пацаны всю дорогу. Их даже капитан запер, чтобы лихо пьяными не натворили. В общем, не удалось определить победителя. Приплыл левша домой, в Петербург. Англичанина сразу в посольство определили, где его лечили, ухаживали, а левшу обобрали всего. И деньги, и подарки. Документов ведь у него с собой не было. Стали возить его по больницам. Нигде без паспорта не принимали. Тогда повезли его в самую хреновую больницу, куда всех принимали. А англичанин пришел в себя и пошел искать русского друга. Нашел его. Лежал левша на полу в больнице. Он ему еле смог сказать, что хочет 2 слова своему государю передать. Стал тогда иностранец искать людей, кто мог бы помочь другу. Нашел Платова. Тот уже со службы ушел и власти не имел. Отфутболил его к коменданту Скобелеву. Тот дал доктора. Но доктор уже не успел. Перед смертью левша просил передать императору, что у англичан ружья кирпичом не чистят,
а то они в случае войны стрелять не будут. Перекрестился левша и помер. Доктор передал слова левши одному графу, чтобы он до императора их донес. Граф накричал на доктора, чтобы не лез не в свое дело. Государю так и не сказали об этом, и в армии продолжали ружья чистить кирпичом до самой Крымской войны. А если бы император знал о совете левши, наверное, Крымская война совсем бы другой оборот приняла. На этом все. Сам рассказ ведется от имени простого мужика, потому Лесков часто употреблял странные слова типа мелкоскоп, полшкипер. Критики первых изданий считали, что вклад Лескова в создание повести минимален, что он якобы только пересказал легенду, которая ходила среди тульских мастеров. Лесков с этим мнением спорил и объяснял, что повесть практически полностью выдумана им. Он говорил: все, что есть народного в повести, это шутка, что англичане из стали блоху сделали, а наши туляки ее подковали и назад англичанам отослали. А о левше, как о герое всей истории, нет никаких народных сказов. И я считаю невозможным, что о нем кто-нибудь типа давно слышал. Потому что я весь этот рассказ сочинил в мае прошлого года. И левша есть лицо мною выдуманное.